Kementerian Pertahanan Rusia dengan sigap melenyapkan pos pengamatan Ukraina setelah terciduk dibangun di sebuah rumah kosong. Rekaman detik-detik serangan ramai beredar di Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Jumat 31 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan artileri dari kelompok pasukan Dnipro Rusia menghancurkan posisi tentara Ukraina di arah Kherson. Pasukan Vladimir Putin menggunakan howitzer derek D-30 122 mm dalam menyerang. Kelompok pasukan Dnipro melakukan misi penembakan untuk menghancurkan kendaraan lapis baja, senjata api, depot amunisi, posisi benteng angkatan bersenjata Ukraina, serta kapal musuh di tepi kanan Dnipro, jelas Kemenhan Rusia. Kali ini, personel baterai howitzer D-30 menembaki posisi tembak tersamar yang teridentifikasi dari Ukraina dan juga menghancurkan pos pengamatan yang dilengkapi di sebuah rumah kosong. Стрельбе готов. Рынок готов. Орудие! Выстрел! Орудие! Выстрел! Выстрел! Орудие! Выстрел! Tidak hanya siang hari, badai rudal yang diciptakan militer Rusia juga berlangsung pada malam hari di posisi musuhnya. Terbaru beredar sebuah rekaman di media sosial Telegram pada Sabtu 1 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik kru MLRS Uragan Rusia saat menghancurkan benteng angkatan bersenjata Ukraina. Setelah melakukan persiapan yang matang, militer Rusia langsung melayangkan rentetan rudalnya. Tidak main-main, lebih dari 5 kali serangan rudal diluncurkan tepat mengenai sasaran. Satu persatu titik pertahanan Ukraina alami ledakan dahsyat seperti yang tertangkap kamera udara. Insiden ini dapat dipastikan membuat Ukraina alami kerugian besar. Drone FPV Rusia baru-baru ini menghancurkan kapal musuhnya dengan pasukan pendarat di arah Kherson. Dibuktikan pada sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 1 Juni 2024. Diketahui ini adalah serangan yang kesekian kali dialami tentara Ukraina yang beroperasi menggunakan kapal. Mereka yang baru saja ingin menjalankan rencananya langsung mendapatkan serangan yang tidak pernah ia duga sebelumnya. Drone kamikaze Rusia dengan brutal menggagalkan rencana musuh dengan menghancurkan perahu dengan 4 angkatan bersenjata Ukraina yang ada di sana. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet.
Kabar semakin berkurangnya personel militer di medan perang menjadi kekhawatiran besar pemerintah Ukraina. Ada banyak tentara Ukraina yang tewas mengenaskan sebab tak mampu mengalahkan kerja tempur Rusia. Selain itu, sebagian tentara Ukraina diketahui lebih memilih menyerah di hadapan Rusia daripada harus kehilangan nyawa. Baru-baru ini beredar sebuah rekaman di media sosial Telegram pada Sabtu 1 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik mobilisasi paksa yang terjadi di jalan besar salah satu kota di Ukraina. Salah seorang pria diseret oleh sejumlah pria yang mengenakan seragam. Karena menolak, terjadilah perkelahian antara keduanya seperti yang terlihat dalam rekaman. Momen mobilisasi paksa itu menjadi sorotan orang-orang yang melintas di sekitarnya. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Sabtu 1 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik peralatan militer radar P-18 Angkatan Bersenjata Ukraina yang dihancurkan di wilayah Izium. Sepanjang hari, Angkatan Bersenjata Rusia terus mendeteksi posisi musuhnya. Disebutkan dalam keterangan unggahan, target dihancurkan oleh serangan tepat sasaran dari rudal Kh-35 yang diluncurkan pasukan Moskow, seperti yang terlihat dalam rekaman. Ledakan dahsyat terjadi pada peralatan militer Ukraina, kepulan asap tebal membumbung tinggi di sana. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. С 25 по 31 мая вооруженными силами Российской Федерации нанесено 25 групповых ударов высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковыми ракетами «Кинжал», а также беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены командные пункты, объекты военной аэродромной инфраструктуры, средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и места хранения безэкипажных катеров и ударных беспилотных летательных аппаратов. Кроме того, поражены пункты временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины, формирований националистов и иностранных наемников. Подразделения группировки войск «Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. В течение недели нанесено поражение живой силе и техники 5 бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад территориальной обороны, а также отражено 20 контратак противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1740 военнослужащих, 3 танка, 9 боевых бронированных машин, 28 автомобилей, 8 боевых машин реактивных систем залпового огня «Град» и «Вампир», а также 29 орудий полевой артиллерии. Подразделения группировки войск «Запад» в течение недели освободили населенные пункты Берестовое, Ивановка Харьковской области и продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированием 8 соединений Вооруженных сил Украины и 2 бригад Нацгвардии Украины. Отразили 11 контратак подразделений противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 2310 военнослужащих, 3 танка, 10 боевых бронированных машин, 35 автомобилей, 2 боевые машины реактивных систем залпового огня «Бастион», а также 30 орудий полевой артиллерии, в том числе 14 западного производства. В течение недели подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение живой силе и технике 12 соединений Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Северск, Острая, Красногоровка, Елизаветовка, Новый, Константиновка, Раздоловка и Часов-Яр Донецкой Народной Республики. Отразили 2 контратаки подразделений штурмовых бригад Вооруженных сил Украины и бригады территориальной обороны. За неделю на данном направлении противник потерял до 3415 военнослужащих, 4 танка, 8 боевых бронированных машин, 30 автомобилей, 25 орудий полевой артиллерии, и из них 11 иностранного производства. Уничтожены 19 полевых складов боеприпасов Вооруженных сил Украины. В
В течение недели подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение в глубину обороны противника, освободив населенные пункты Архангельская и Нетайлово Донецкой Народной Республики. Нанесли поражение формированием 9 соединений Вооруженных сил Украины и Национальной гвардии в районах населенных пунктов Яснобродовка, Константиновка, Евгеновка, Сокол, Розовка, Семеновка, Новгородская и Селидово Донецкой Народной Республики. Отразили 31 контратаку штурмовых подразделений противника. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 2515 военнослужащих, танк, 15 боевых бронированных машин, в том числе 3 боевые машины пехоты Брэдли производства США, 19 автомобилей, 3 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град», а также 51 орудие полевой артиллерии. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад Вооруженных сил Украины, 2 соединений территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Кроме того, отражены 4 контратаки в формировании 72-й механизированной бригады Вооруженных сил Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 920 военнослужащих, танк, 2 боевые бронированные машины, 33 автомобиля, боевая машина реактивная система залпового огня «Град», а также 18 орудий полевой артиллерии, из которых 5 западного производства. Подразделения группировки войск «Днепр» в течение прошедшей недели нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад морской пехоты, 3 соединений Вооруженных сил Украины, бригады территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Противник за неделю на данном направлении потерял до 325 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, 24 автомобиля, 17 орудий полевой артиллерии, в том числе 3 американских гаубицы М777 производства США. Авиацией, средствами противовоздушной обороны сбито 2 самолета МиГ-29 и 2 самолета Су-27 Воздушных сил Украины, 14 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции, 6 противорадиационных ракет «Харм» производства США, 6 противокорабельных ракет «Нептун», 58 реактивных снарядов «Хаймерс» производства США, «Вампир» чешского производства и «Альха», а также 312 беспилотных летательных аппаратов. В течение недели сдались в плен 45 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 607 самолетов, 274 вертолета, 24 902 беспилотных летательных аппаратов, 524 зенитных ракетных комплексов, 16 208 танков и других боевых бронированных машин, 1325 боевых машин реактивных систем залпового огня, 9972 орудия полевой артиллерии и минометов, а также 22 000... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.